Всем привет! Сегодня приехали два кулера с Китая. Посылку я уже вскрыл. Так, тут замазывать. Вот, в принципе, дошла за 30 дней, и здесь написано кулеры. Упакованы вообще просто не упакованы. То есть, сейчас еще раз покажу. Вот сюда. Поэтому я их вскрыл на почту, потому что вот пакет и все. То есть вот эти все лопасти сломать, как два пальца обоссать. Чем китайская морда думала, я вообще не понимаю. Как так можно вообще без упаковки отправлять, я не понимаю. Короче, проверил. Я их сразу... Работают они очень тихо. Так, по поводу оборотов. У них 900 оборотов в минуту, их максималка. В комплекте у нас 4 самореза. Такие вот демпферы резиновые. Ну и в принципе вот. Я говорю, вот даже обычный кулер. Так, тут нету. Обычно крутанешь, сразу слышно звук какой-то подшипник. Тут то есть тишина. И у них еще подсветка идет вот. Здесь диоды везде плата. То есть ее, эту подсветку, в принципе, можно убрать. Можно оставить. И второй тут кулер. То же самое. Тоже такие же лопасти. Сзади такие пупырки, чтобы пыль лучше собиралась. То есть звука вообще никакого нет. Очень хорошо, но оборот всего 900. В принципе, вот так. Но при заказе имейте в виду, то есть продавец их вообще никак не упаковывает, то есть все ваши лопасти могут пойти в задницу. Все может разлететься. Ссылка на товар в описании, заказывайте, не смотреть сами. В принципе, все доехало. Если бы нет, можно было вернуть деньги. А так, ссылка там, переходите, заказывайте и всем пока.